клубе, музее. И от имени нашей танцплощадки вам передаю тоже большой привет. Приглашала их сюда на танцы, говорю. Я тоже. Толя, молчи пока. Вот. Хочу вам пожелать здоровья, любви, быть желанными, быть добрыми, быть счастливыми, всегда быть на позитиве, несмотря ни на какие препятствия. Мы приходим, танцуем, получаем удовольствие, получаем заряд бодрости, получаем то, что каждый хочет. Приходит, потанцевали и все. Я хочу сказать, что мы все здесь прекрасно танцуем. Нет у нас отдельных танцоров. У нас все прекрасно танцуют, потому что все приходят для того, чтобы потанцевать. Томочка, скажи пару слов. Томочка, ну давай. Да. Томочка. Что, счастья вам, девочки. Вы наши. И танцуйте вместе, как хороши вы. Дай Бог вам счастья, здоровья и улыбки. Вы красивые все. Спасибо. Всех женщин, это классно. Всех-всех. Я хочу всех поздравить с этим прекрасным днем. Пусть у вас будет хорошо, в ваших семьях и вообще. Чтобы у вас все было хорошо и вообще классно. И главное нам мира, мира, мира. И кусочек с песни я спою. Женщины все королевы, женщины это цветы, женщины звезды вселенной и эталон красоты. Женщины словно бриллианты светят мужчинам пути и помогают мужчинам, мужчинам легче по жизни пройти. Наша Таня, это наша гостья. Вовочкой приехали. Она сочиняет стихи сама. И она вам прочтет. Не волнуйтесь, мы еще натанцуемся. Дорогие друзья, все, кто здесь собрались, от всей души, особенно женщин, поздравляю с праздником весны. Почему прошедший день, правда? Да. И 9-е наш праздник, и 10-е, пожалуйста, поздравляйте. Дарите цветы женщинам, радость, улыбки. И всегда всех поздравляю, желаю здоровья, счастья, мира нам всем. А я хочу пожелать любви. Но не просто любви мужчины и женщины, а мы должны все друг друга любить, правильно? И нас будут любить все люди. Поэтому я хочу вам сейчас прочитать о любви. Открывается дверь веков. Миллионы лет перед нами, а в основе всего – любовь. Все, что было и будет с нами. Мы рождаем детей в любви. Как нежны они и прекрасны. Всех, кто рядом с тобой, люби. Жизнь тогда пройдет не напрасно. Открывайте дверь любовь, добивайтесь в жизни признания. Пусть шагает с вами любовь, как загадка, ядро мироздания. Доброго дня, шановні українські жіночки. Я від щирого серця хочу вас привітати з Днем весни. Побажати вам міцного здоров'я, чистого мирного неба, яскравих днів, легкості в душі, яркості в очах. Щоб у вас все складалося дуже добре. І щоб скоріше закінчилася війна. Я хочу сказати два слова. Мені доля дала зустрітися з вами, так як я переселенка. На даний час я і мої діти залишилися без хати. Но мені доля дала зустріти вас. Я сюди приходжу до вас. І в мене душа радується. Ви настільки добрі, ви настільки позитивні, ви настільки доброзичливі. Ну що, всього вам найкращого. Я вас кохаю. Веселіться. Дякую вам за все, що ви мене прийняли в свою компанію. Я була
в селі, я, знаєте, як в селі, ми багато працюємо. Я завжди дивилася цю програму. І все, як, не дуже, пробачте, що не дуже добре на українському, я вчу. І мені завжди всі хотілося, я подивлюсь, і завжди мені завжди хотілося. Я казала чоловіку, я все одно попаду сюди на танці. І от моя мрія збулася. Так що дякую вам за гостеприємність. Всім здоров'я, міра і танцюй.